Сариков Олег. Я житель Поздняков. Вот я думаю живу. Поэтому инициатива была такая именно от жителей Поздняков. Для того, чтобы охранять. Мы пришли сюда и увидели много людей. Расскажите, что они тут делают. Люди по инициатива была такая, что в связи с тем, что участились в поджоге автомобилей, позвать людей для того, чтобы охранять то есть не допустить не допустить. Ну, а потом из от, из автомобилей, то есть из идеи защиты автомобилей, значит уже идея дальше развилась, она стала охрана общественного порядка. Ну и не охрана не общественного, они а не, неправильно сказали. Оказание помощи милиции, в охране общественного порядка. Это будет. Право. Вот так. То есть инициатива согласованная с властью. Да. Почему? Потому что всегда, как бы всегда надо согласовывать, всегда надо согласовывать. И когда мы вышли на власть, власть нам сказала, что принципе мы не против оформляйте все документы. сейчас мы находим на стадии оформления документов, но получается так, что документы будем оформлять неделю, две, три месяца, а оперативная обстановка накаляется, накаляется. поэтому люди вы приняли решение выйти сейчас. а какие полномочия у отрядов? или или? вот полномочий сейчас по крайней мере нет Дело в том, что когда мы оформим все документы, получим удостоверение, когда у нас будут полномочия, как у сотрудника, ну, не как у сотрудника милиции, а будут определенные полномочия, если мы по, за, по прекращению и правонарушению. Такие будут полномочия. И составление протоколов и тому подобное. А сейчас у нас полномочий нет. Это просто гражданская позиция людей. Это позиция людей для того, чтобы выйти и охранить свой дом. Вот. Но ведь мы тут смотрели, люди уже разграничили, так сказать, сферу своей деятельности в том плане, что за каждой территории закреплены какие-то люди, они будут объезжать на машинах. То есть у вас есть какая-то оперативная связь с милицией? И, и, мало и, мало и, еще. Нет, ну, с, с для того, чтобы что-то начинать, надо было запланировать. Ну, правильно? Да, да, мы планировали на 15 человек это три патруля по пять человек и охватить дарные поздники. Охватить. От первого там, до княжеского Затона с одной стороны, с другой и с третьей. И есть, было у нас две машины для того, чтобы было после, после 12 ночи уже автопатруль. Действительно, мы, э, согласовав эти все мероприятия, мы попросили райдеш администрацию, чтобы они э, позвонили милиции, чтобы прислали сюда к 9 часов патрульно-постовую службу. Ну, видите, что-то я думаю, милиция подойдет. Если она не подойдет, мы зайдем в, в опорный пункт охраны правопорядка, представимся и вместе с ними будем дальше подрживать. Потому что сам, сами мы не имеем никаких прав, мы просто граждане, которые ходят и не допускают правонарушения путем выявления и информирование органа правопорядка. Вот и все. Нас... Слава Богу, что не чтобы Берту прислали. Так вот поэтому я и говорю, что для этого надо... А, ну еще, самое основное. У нас акция не партийная, у нас беспартийная акция. Второе, ключевое слово. Мы волонтеры. Мы работаем тут все на добровольных началах. Скажите, пожалуйста, а с кем вы поддерживаете взаимодействие в Дарнинской администрации? Может, какой-то отдел вас координирует? Да, дело в том, что я провели переговоры с первым заместителем главы Райбеш-администрации Дзюбой Василием Марковичем. Он дал принципиальное согласие, направил нас на начальника отдела по взаимодействие с правоохранными органами. Я прошу прощения, забыл а его фамилию. Отключен, отключен, забыл, да, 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 да. А Уважаемый нет, полковник, нет. да, мы с ним взаимодействие установили, документы подали, поэтому работаем вплотную с органами. Э, с райдэш-администрацией. Скажите, пожалуйста, если вдруг, вот, вот теоретически, да, гипотетически предположите, если, например, э, одна из групп э, ваша обнаружит какой-то, ну Проступок, да, на улице там, или будет гореть машина, не дай больше, либо еще что-то так далее. Какие ваши действия? Ну, во-первых, что необходимо сделать? Первое, как как учат все инструкции, все. Первое. Один звонит. У нас есть телефоны дежурной службы райуправления рай Дарницкого, и опорного пункта правопорядка. А вторые люди подручными средствами тушат. Больше у нас ничего, никаких у нас прав, ничего нет. Ну, стучат, вызывают там, других граждан для того, чтобы не оказывали помощь. У вас есть сейчас возможность обратиться к дарничанам, вы можете сказать любой призыв. Да, уважаемые дарничане, не лежите на диване, выходите.